Всем привет! Как и обещал в прошлую пятницу, сегодня будем делать свинцовую бронзу. Для этого я беру медь. Это с электродвигателя медь опять. Сейчас я ее обожгу, чтобы она чистая уже попала в тигель. Здесь кило 15. И беру свинец. Вот в этом кусочке 95 грамм. Как раз я его добавлю до того килограмма меди. Ну и получится меньше 10%. Потому что, почитав информацию, оказалось, что свинец такая штука, которая не хочет растворяться нигде. И, например, при добавлении 30% в медь свинца, после отливания оказывается, что свинец на дне. То есть, чем выше кверху, тем меньше свинца получается в расплаве. И поэтому я возьму меньше 10%, все-таки для того, чтобы хоть более-менее равномерный расплав получить. В комментариях под прошлым видео один хороший человек с канала Автореаниматор. Вы, наверное, его знаете, да? И все мы называем его как? Правильно, дед. Так вот, дед попросил показать отливку прошлую. То есть она пролежала уже 6 дней на полке. Погода в это время, у нас дождики день через день постоянно моросят, то есть влаги в воздухе хватает. И вот как она выглядит. То есть после прошлого показа вам, я с нее только пыль смахнул. Вот видите, несколько точек каких-то потемнений. Что это такое, не знаю. А так она осталась такая же, какая была. То есть никакой оксидной пленки пока такой явно заметной не ощущается. И все готово. Это уже горит, наверное. Хотя нет. Опа, вот это вот надо. Ну и все, огня нет, значит все выгорело. Можно заряжать в тигель. Все, тигель забит, осталось бурой сверху посыпать. Вот что я сейчас подумал. Я вот этой трамбовкой, когда вот сейчас трамбую медь туда, случайно дно не отрываю. Может, в прошлый раз как раз таки трещина образовалась, потому что я трамбовал так медь. Ну, вот сегодня проверю, опять же, кувалдочкой трамбовал. Проверим, короче, потечет, нет. Медь уже почти расплавилась. Сейчас поднагреется. И буду это, свинец опускать. Все, пора опускать свинец.
Опа, тает как лихо. Ну и все. На проволоке ничего нет. Теперь резко перемешиваем. Так, сейчас форму поставлю. И перед отливкой еще раз перемешаю. Вроде сегодня что-то получилось. Посмотрим. О, застывает прямо на глазах. Это не ускоренная съемка. Ладно, ждем остывания. Вот что пока выходит. Такое ощущение, как будто свинец выдавливало во все стороны. Но это дно, ладно, вот видно, да, свинец. Вот он пооставался. Но по бокам свинец. Как будто во время кристаллизации медь просто его выдавливала во все стороны. И что там осталось, неизвестно. Сейчас поточим, посмотрим. Сверху вообще сразу зеленое. Ну, глянем. Обработка покажет. Ну что, начнем. Хотя я подозреваю, что в этой болванке будет внутри одна медь. Все вокруг, она вся покрыта свинцом. Ну, вот такая болваночка получается пока. С виду можно назвать это медью. Красненькая, но стружка. Стружка не вьется. Я, правда, никогда не отливал, не точил болванки с чистой меди. Но стружка сыпучая. Именно этим резцом, вот этим вот резцом, вы же видели, я точил и латунь, и бронзу этой пластинкой. Всегда стружка на нем вьется. А здесь сыпется. Так что, может быть, тут остался свинец. Сейчас я тут оборотов побольше дам, пройдусь, и потом в другую сторону, чтобы посмотреть сверху, снизу, как будет разница в цвете или нет.
Так, ну пока резец отражается. Сейчас я без вас ее пошлифую немножко, постараюсь здесь, потом гриндером, ну а пока вторую сторону. Так, первую сторону я проходил вверх, а теперь дно идем. И наверху усадочка была. Ну, вроде готово. Так, как засечь? Надо подписать. Надо подписать, что здесь верх. Здесь низ. Верх был там. Все. Вот стрелочку поставил вверх. Теперь на шлифовку. Все, отполировал, все готово. Для начала давайте глянем стружку. Вот эта первая кучка, это сверху. Сверху была такая стружка. А вот она стружка снизу. В общем, можно сказать, один в один. По цвету особого различия нет. И вот та же стружка снизу, только резцом шел от центра. Вот такие они получились. А теперь заготовка. Вот такая сегодня получилась заготовочка. Больше смахивает на медяху. Сильно она красная. Ну, вот так получилось ее отполировать. А сейчас покажу заготовку с прошлого видео. Я ее тоже немножко еще полирнул. И она получилась вот такая вот, алюминиевая. Алюминиевая лучше поддается. Ну, больше мне понравилось. Здесь не трогал. Полировал только одну сторону. Но хотя все равно вот после этой фетровой ленты, видите, как туман какой-то присутствует. Как я не пытался потом просто уже вручную вывести, ну не получилось. У меня наждачка только до 800 грит, меньше нету. Может быть из-за этого. То есть потом уже фетровая лента на гриндере, паста Гоя, и все равно остается туманчик. Ну ничего, нормально. Так, вот по цвету видно сразу, да? Алюминиевая желтая, свинцовая красная, как медяха. Процентное соотношение, по идее, примерно одинаковое. Тут было, ох, я уже и не помню, 900 с чем-то грамм меди. И сколько было? 75, по-моему, грамм алюминия. А здесь кило 15 меди и... Сколько было свинца? 95 грамм. Вот. Ну, разница ощутимая. Медь одна и та же. Те же самые провода и там, и там. А разница ощутимая в цвете. И в обработке вы видели, что со свинцом все-таки сыпется стружка. Не вьется. По идее, добавил почти 100 грамм свинца. Вот, на заготовке вы видели, выступила, ну, наружу везде, да, сверху, снизу, по бокам. Но 100 грамм все равно они не могли выступить.
Значит, все-таки здесь есть свинец. Хотя больше это смахивает просто на медяху. Это я тут уже так ее мучил, иголкой пытался опять. На медяху смахивает. Ну вот я медяху никогда еще не отливал, чистую медь, и не пытался ее полировать. Даст медь такой же, зеркало такое? Да, наверное, даст. Ну вот. Такое вот получилось сегодня видео. В общем-то, результат... Не знаю, есть ли результат или нет. Получается со свинцом как-то не ахти играться. Из-за того, что он нерастворимый такой. И даже здесь вот... А ну-ка сейчас покажу. Вот видите вкрапления? Вот такие точечки. Вот похоже, что это как раз таки свинец. Потому что я читал, что свинец, он во время кристаллизации как раз таки кристаллы меди обволакивает. И возможно при обработке вот это он снимается уже потом лентой. Ну не знаю, ладно, вам решать. Может кто из вас больше знает, чем я нашел информации. Просьба написать в комментариях, просветить. Все, на этом давайте. Всем удачи, всем пока. До новых встреч. Предлагайте свои рецепты.